Всем привет, привет, Свет. О, рассвет. Что это там гремит? О, так. Хорош будет, что свет. Солнце. Солнце. Здесь, да, солнце. Что делается? Сегодня все плохое выносится, вывозится. Нам куда? Нам куда? Нам куда сегодня? Куда, куда? Сюда. Где же солнце? Настоящее, да? Восходящее. Где же солнце-то сияющее? Где же? Покажись же. Уже. Жду тебя уже, жду тебя уже. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 17, 18. Надо было вспомнить и сказать. Сегодня 24 октября 2018. Вот такая вот погода. Опа. Бегают люди. Здоровыми будем. А я буду спускаться. Тоже полезно. Полезно для сердца. Ах, дымится. Смотрите, как дымится. Красиво дымится. Помогите спуститься. О, ветер северный. Это раньше был. Почему не помогал? Солнышко уезжает. Солнышко уезжает. Весь мусор сегодня забирает. Сегодня... солнышко. Здоровье дай. Получается. Сейчас спустимся. Для полного счастья. Быстрее, да? И бегать сегодня бегать. Сегодня такие занятия спортом для сердца. Что-то я не вижу солнца. Где солнце? Где оно? Сегодня бегать положено. О, жарко стало мне. Просто чудесно. Так, пока солнце будет вставать, я буду бегать.
Нет, не здесь. Не здесь, не здесь. Здесь лучше, смотрите. Смотрите, смотрите, как здесь красиво. Смотрите, как здесь красиво. Это надолго. Сколько там длится пробежка нормальная? Минуту, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 15, 30, 30, хорошо. 30 минут быстро пройдут. 30 минут. 30 минут птички рекомендуют. Птички рассвет встречают, радуют, радуют. Раз и свет, раз и свет. А где солнце, свет? Делай, делай что-нибудь для здоровья. Человек с любовью и светом. Иван, всем желаю счастья, жизни радоваться и улыбаться. Осень. Осень начинает с последними листьями прощаться. Вот будет букетик. С молодого дерева. Сегодня гуляю я долго. С ромашками. Довольный котик. Всем котик букетик. Бежи. Букетик подарю. Вот тебе котик, букетик, будь счастлив, человечек. С любовью и светом. Ивана, всем желаю счастья, жизни радости.